Мы на выставке Aquaterm 2019 год представляем новинку воздухогрейный камин украинского производства завода ДМ Stella. Какая длительность горения на одной загрузке этого камина и какой объем загрузки? Камин рассчитывался для работы, для максимально удобной эксплуатации клиентам. Основная задача ставилась, чтобы загрузка происходила удобно. Производится она через этот люк, установлена решетка для предотвращения попадания мусора, металлических предметов, крупных перчаток, которые могут присутствовать в пилете, ветки. Глубина, не скажу, объем 95 литров, это примерно 60-65 килограмм пилеты. Достаточно это для суток работы на номинальной мощности. Номинальная мощность составляет 16 киловатт, что достаточно для обогрева помещения порядка 160-200 квадратов. Если утепленное помещение, 200 квадратов он вытянет. Здесь только древесная пилета или можно пилета из лузги, из соломы? Какая пилета применяется? Да, в данный момент мы вам показали, что можно засыпать пилету из лузги подсолнечника. Горелка такая факельная, объемного горения, она смешанного типа горелка. Происходит плавный способ очистки у нее, она не циклической очистки, то есть не происходит постоянного гашения при засорении и повторного розжига. Чистка происходит в процессе зажигания, подвижная система колосников внизу, мы пока еще не показываем ее, сохраняем интригу. Это позволяет эксплуатировать безостановочно, нет дымления при розжиге, как на циклических горелках с циклической очисткой. Естественно, можно использовать это в офисных зданиях, где рядом жилые дома, не будет возникать вопросов с дымлением при розжиге. Как долго горит этот камин на пилете? На одной загрузке? На одной загрузке сутки работает. Сутки работает. А пилетная горелка, вот она очень похожа на пилетную горелку Басницкого завода Лафат. Он представлялся на Франкфурте. Это свободно падающая пилета в ретортную галетку. Тут же такой же принцип используется? Или свои их ноу-хау есть? Ну, не знаю, может мы и пересекались, не вдавался в такую точную подробность. Стоит дозирующий шнек у нас, который поднимает пилету с бункера, и она свободно выпадает уже через податчик топлива. Какой вес этого камина? Данная комплектация – это максимальная комплектация премиум класса, он порядка 280 килограмм. 280 килограмм, и автоматика здесь? Биопромовская автоматика, первый вид, автоматика называется Focus, она в ближайшее время поступит в продажу, доводим программное обеспечение, нюансы, скажем так, доводим. Какая гарантия на этот камин? На камин 5 лет гарантии, на автоматику 1,5 года, по-моему, если я не ошибаюсь. Если что-то случилось с камином, ну не работает, или хозяин не умеет с ним справиться, или действительно что-то сломалось, какие действия потребителя? Ну, в принципе, есть поддержка, пока мы не обладаем круглосуточной поддержкой, ну, можно как в письменном виде, так и в телефонном звонке. Основные вопросы обсуждаются. Надо будет вывести специалиста, будет вывести специалиста. Естественно, при продаже краткое обучение проводим. Спасибо огромное.